Здравствуйте, меня зовут Виктор Аристов, а вы на канале Про звук и свет. Сегодня у нас завершающий ролик из серии эквализации на саундчеке для начинающих. Эквализацию мы проводим на консоли Alenhit серии ESQ. Консоль для съемок предоставила компания Samadshou Technic. Настало время раскрыть карты. Мультитрек, с которым мы работаем, это композиция замечательного индийского исполнителя Raghu с проектом Raghu Dixit Band. Эта композиция прозвучала на международном фестивале The Spirit of Tengri в июне 2023 года в городе Алматы. Я, помимо того, что преподаю в учебном центре компании Samadshou Technic, являюсь техническим директором и звукорежиссером этого фестиваля, и поэтому мне хотелось показать вам эквализацию на реальном примере. Помимо уже рассмотренных инструментов, которые можно назвать основными, с которыми сталкивается начинающий звукорежиссер, в композиции присутствуют еще и другие инструменты. Мы их тоже не можем оставить без внимания. Скрипка в эстраде отличается от классической скрипки. В эстраде инструмент прощает вольности по отношению к себе, в зависимости от требований аранжировки. Подход к эквализации будет такой же, как мы уже рассматривали. Сначала отсечем обрезными фильтрами те области спектра, в которых инструмент не звучит. Так же, как с электрогитарой, вы можете сделать скрипку более теплой, приподняв область частот около 400 Гц, либо сделать скрипку более прозрачной, ослабив эту область. Наша скрипка имеет матовое звучание, поэтому при необходимости можно подчеркнуть атаки в области 3-4 кГц. Некоторые скрипки, наоборот, имеют более яркий окрас. В этом случае вы, наоборот, прибираете эту область. Теперь давайте посмотрим флейту. В нашем случае это этническая флейта с очень узким частотным диапазоном. Отсечем лишнюю энергию, которую натянул микрофон, и ограничимся этим. Теперь давайте добавим в наш микс вокал, с которого все началось, и сегодняшние инструменты. Как видите, у нас уже получился неплохо звучащий базовый микс. Таким образом, закончив эквализацию на саундчеке, вы уже получаете отправную точку и можете спокойно заниматься творчеством. Давайте подведем итог. В качестве опорной плоскости мы взяли звук с оверхед микрофоном, и остальные инструменты добавляли, опираясь на них. При эквализации инструментов мы заранее продумывали, как они будут сочетаться с другими инструментами группы. Для того, чтобы вносить творческие изменения в финальный микс, мы заранее в эквалайзерах заложили рабочие фильтры. Конечно, одной эквализации недостаточно для создания полноценного микса, но рассмотрим проделанную работу как упражнение. Если вам интересен такой формат, я сделаю серию роликов, в котором проведу полное микширование с использованием всех возможностей консоли.
Пишите об этом в комментариях и предлагайте варианты консолей. Если вас интересует обучение звукорежиссуре, то по ссылке в описании к ролику вы можете получить дополнительную информацию. Теперь я внесу небольшие коррективы в микс и послушаем, что получилось. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите комментарии. С вами был Виктор Аристов. До новых встреч! ಕೊಡಗನ್ನ ಕೋಳಿ ನುಂಗಿತ ಕೊಡಗನ್ನ ಕೋಳಿ ನುಂಗಿತ ನೋಡವ್ವ ತಂಗಿ ಕೊಡಗನ ಕೋಳಿ ನುಂಗಿತ ಕೊಡಗನ್ನ ಕೋಳಿ ನುಂಗಿತ ಕೊಡಗನ ಕೋಳಿ ನುಂಗಿತ ನೋಡವ್ವ ತಂಗಿ ಕೊಡಗನ ಕೋಳಿ ನುಂಗಿತ ಆಡುವಾನೆಯ ನುಂಗಿ ಕೂಡಿಸುತ್ತಾವ ನುಂಗಿ ಆಡುವಾನೆಯ ನುಂಗಿ ಕೂಡಿಸುತ್ತಾವ ನುಂಗಿ ಆಡಲು ಬಂದ ಪಾತ್ರದವಳ ಮದ್ದಲಿ ನುಂಗಿದ್ದ ತಂಗಿ ಕೊಡಗನ್ನ ಕೋಳಿ ನುಂಗಿತ